Здравствуйте, с вами канал Колхозинг. Сегодня у нас в гостях Черри Амулет. Проблема: стучит головешечка. Мотор цокотит как дизель. Вот мы что сделали. Сняли голову. Вот она у нас родная, уже скинутая. Далее разобрали мы точно такой амулет, который не тарахтит, дабы поставить голову и сравнить результат. Вот и наша другая голова с другого амулета, который слегка подцокивает, но не тарахтит как дизель. Правда, черная ужасная, но ничего. Сейчас будем ставить, пробовать, сравнивать. В общем, поставим, сравним. Коротенькое видео запишем по поводу результата. В чем все-таки причина. Хотя головка вот эта, которая тарахтит, после капиталочки. Но что-то все равно не так. Новый распредвал, новый компенсатор, но все равно что-то и не хватает. Так что выясняем.